Осень – прекрасная пора. Мне очень нравится гулять по осеннему лесу. Люблю бродить по его извилистым тропинкам, дышать чистым воздухом и наслаждаться пением птиц. Очень часто, гуляя по лесу, можно вместо грибов и ягод найти много мусора. Поэтому мы решили помочь лесу и устроили субботник. Я очень надеюсь, что через несколько лет нам удастся очистить лес от мусора. Гулять по чистому лесу – это прекрасно. Берегите нашу природу и лес.